Путин решил сохранять свой ублюдочный режим, этого насажденный рабский фактический менталитет, эксплуатируя русских и остальные народы на территории Российской Федерации. Он решил это делать за счет Украины и войной против Украины. А ротик-то маленький оказался. Еще в 2014 году, когда он начал военное вторжение в Украину, ротик маленький оказался. Череда ошибок. Ошибка самое главное. Мог ли взять в подчинение Украину Путин в 2014 году? Мог. Но Путин прозевал этот момент. Он взял всего лишь Крым и немножко Донбасса. А мог ведь, пользуясь Януковичем, вести войска и защищая э, Украину, и вот это было самое страшное, взять всю Украину. Струсил, не смог. Взял маленькое вместо большого. Дальше, расширяя военщину, мог ли он взять всю Украину? Он попытался, но уже было поздно. Потому что, когда он начал это делать, то выяснилось, что Пупок развязывается. Пупок развязался под Киевом, Пупок развязался в Гуляйполе, Пупок развязывается у великой российской армии. А самое главное, что развязывается он на глазах у всего мира. И весь мир начал играть именно уничтожением постсовка. В обоих странах. Я даже думаю, что не в обоих странах, а сразу совок разрушается и в Беларуси, что там тоже безумный сидит дядька, который 26 лет находится у власти и фактически уже обожавшись картошкой должен был сдохнуть. Но тем не менее, есть Путин, который 25 лет сидит. И есть Украина, против которой пошли войной союзные государства, с которыми прожили 300 лет вместе. Пошли войной. Настроил против себя. Ну и кто назовет Путина теперь умным с таким меморандумом?